Приветствую. Здравствуйте. Меня зовут Артем. Я Даничанин из Киева. Как вас зовут? Откуда вы? Краснодар, Юрий. Меня зовут. О чем здесь разговариваете, Юрий? чем? О чем вы хотите поговорить? Давайте поговорим. Ну, Я разговариваю... Пока у меня просто время есть на работу. Я разговариваю о трех вещах обычно. Первое ⁇ это отношения моей страны и страны э, собеседника. Второе ⁇ это э, экономика, если человек немножко разбирается. Либо же профанный взгляд на историю. Как скажете, что вам интересно о вашей стране или о нашей? Ну, мне обычно классический или вопрос: э, э, вот ваше мнение, почему Россия напала на Украину? Если не, не Россия напала на Украину, то аргументация почему? Да, да ну как сказать? ну тут же в словах-то это не объяснишь. Тут же оно все взаимосвязано. Это desse, очень сложно. Это, это так, вы, в двух словах. Вы это говорите, в двух словах не объяснишь. Нет. объясните в пяти словах. Ну, взаимосвязано. Могу сказать, в 2014 году просто, вы же поймите, что Украина это та геополитическая страна, которая должна как подблющие России, представляю так, что это та э, для такой страны, как э, Россия, да, например, есть, у нее сидит, хоть говорят, там, вы знаете, давайте не будем рассуждать, что такое автократия, что такое демократия, и что лучше, что хуже, иногда для каких стран. Вот. Я не то, что там за Путина там люблю его, но это мой президент, да. Но я сказал так, что для такой страны, как Россия, это единственное страна в мире которая ну имеет такую историю где должен быть президент может быть даже э, по, закону, ну, по законам не далеко не 7 и не 10 лет а, в плане того что э, я задал вопрос сказать, почему россия напала на э, украину вы мне за, за президента вашего напал, рассказываете вот, то Причем Я вам это? только сейчас и сказал. Вот, например, поэтому в этом плане. Да, вот. Я скажу, ну это было к слову к тому, что это геополитическая страна, которая имеет свои интересы. Украина, правильно? Интересуйтесь только вот издалека. Она имеет Причем... свои геополитические интересы. Причем здесь... Причем здесь Украина к тому, что у вас какие-то геополитические интересы? Ну, знаете как? Знаете как, вы же не спрашиваете, почему американцы пали на Ирак? Спросите у американцев. Подождите, вот мне Но нравится хрена, они у, на Ирак. у, у, Скажи, у россиян, согласно двух резолюций, которые были выданы ООН. Вы, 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 вы самое интересное, мне начинаете рассказывать о американцах. Россияне почему-то постоянно пытаются перевести стрелки на американцев. На Косово, там с, нет. в Сербии. Нет, ну вы за себя отвечать умеете? Американцы стрелки. Вы переводите на американцев стрелки? Потому американцы вы, Америка... Америка... вы, а... вы Американцы вводили. Э, вы... континген... Секунду. Ничего, вы, я вы, вы вы сказали, я я отвечу. Американцы вводили в, в Ирак. Американцы вводили да. войска в Ирак и только, ага, там не почему? только американцы. Там целая целая коалиция была. Потому что Ирак нарушил две, две декларации, которые были изданы ООН. Да. И нарушил договоренности. Вот и все. Поэтому американцы вели войска. Ага. И не только американцы, я же говорю. Там помимо американцев еще была очень большая коалиция. Ну, так. Угу. ну угу. когда этот э, черный не буду выражаться, махал пробиркой, говорил, что в Ираке да, создают химическое оружие, да то есть из-за этого как бы, да, на А вы, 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 слыша, вы слышали, вы, слышали вы это народ, вы да, вы, это. вы Вы слышали вот это, вот именно это выступление в оригинале. Не то, что вам перевели, а в оригинале. Вы слышали? Конечно. Конечно, балабол. Потому что он сказал, что... А э, что мы не... были. Потому что он сказал, мы не знаем, есть ли в Ираке оружие массового поражения или нет. Но если у Ирака вот есть вот такое количество, как находится в этой пробирке, будут уничтожены все вот здесь и в радиусе там нескольких километров. То есть он говорит, что вот таким количеством материала, который будет химически активным, можно уничтожить город. Но мы не знаем, есть у Ирака или нет, по одной простой причине, потому что Ирак не допускает в нарушении заговоров. Вот смотри. Вот смотри. Вот смотри. Я тебя сейчас открою. Вот, вот, ты сам себе, сам себя. Я я видел в оригинале. В отлич, в отличие от тебя ты сам в отличие обрелся. от тебя я знаю английский язык. Ну, я слушал в оригинале. И в оригинале Начинай. то, что вам перевели, не совпадает, Начинай. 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 не совпадает с тем, что в оригинале звучит. Что Начинай. Начинай. тебе начинать? Я сейчас закончу. Что Начинай. Начинай. тебе начинать? Знаете как вот. Политичь, э, по, вот, в, чем в чем проблема вот люди менталитетом, вот, политической проститутки я вот так ну, кла классическая вы классическая послушайте. россиянская свою... ментальность вам... рассказывающая о, о каком-то политической какой-то политической <с проституции хотя фактически вы вам ваш президент лапшает <с <casa> <с <if yes> вы в это э, свято верите а потом еще Начинаем, нам пытаетесь начин. рассказать Начинаем. что оказывается Начинаем. мы политические проститутки, политические проститутки вы Dawg, политические ]chio. проститутки одной вы политические проститутки потому что вам ваш президент обещал что вы не будете у вас не будет поднят пенсионный возраст подняли подняли Ваш президент вам обещал, что он не пойдет на третий срок вы, по одной простой причине, вы, потому что человек, вы, который вы, пойдет, ⁇ Закрой пасть вы, и послушай рабы, меня ⁇ Да, вы рабы, вы рабы вы, Путина. Понимаете? И вот ⁇ Закрой пасть и послушай теперь ⁇ Вы просто-напросто обычные чмошники, которые вам сказали, э, нас в Крыму нет. И вы мне рассказывали не один год, что вас в Крыму не было. А потом оказывается, когда ваш президент сказал, что да, мы в Крыму были, чего же там, там скрывать. Мы действительно там блокировали украинские войска и все остальное. Вы мне начали рассказывать, а мы это никогда не скрывали. Жалко вас не Мне, если честно... Вы, вы, сказать, вы, вы меня не жалеете, Пропаганда просто я я вам просто скажу, не враги, скажу. Классич... я вам расскажу классическую фразу нашего президента, нашего а пред... писателя. Добра не, а вас не билеет? Билеет? пошел нахер. Ваше мясо. ваш шумя... ваше шумя... Что там новенько у вас? Воюем третий год уже. Новенького ничего особо. С кем-то воюете? Да с россиянами. А -а -а. Россия же Россия напала, не мы. А -а -а. Ну как, блядь, проебываете? Не дождетесь, я же сказал. А -а -а. Да мне кажется, а -а -а. вы же а -а -а. Ты вот кроме матов ничего не умеешь, да? Где Ты облик же... хоть иди заклеить Режим... Режим, бы... Режим быдло, да? такой, да. классическое. Да, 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 да. У нас все такие, типа... Представляешь, когда, блядь, 159 миллионов приедет к вам на... Вы охуеете в атаке вообще. А нахера вы нам нужны, чтобы вы к нам приезжали? Ну так а, нам, нам расширяться, я... нам Сибирь, мама, нам расширяться надо, блядь. У вас в Сибири на 100 километров... 20 медведей и одно тело. Ты мне еще рассказываешь, у вас там земли не хватает. Вы хотя бы свою землю бы привели в порядок. А то так, такая жопа у вас там, что я охреневаю. Ты там был, блядь, был. Был, блядь. Был. Когда ты ты самое интересное, ты мне... Ты задал вопрос мне и сам на на него ответил. Давно был. Но был. Посмотрел на вот это все ваше убожество и понял, что, а что как-то... И что, что сейчас у вас там? Что у вас там такого сейчас классного, что вот я, не... я бы поразился бы? Шпидерскую страну, блять. Сколько по, вас повыгоняют? Ну, поводу да? Европы бежит в Россию. Вы, вы три, три года уже Второй армии мира, 22-ю армию мира не можете победить. И рассказывайте, что вы нас там вот так: вот: на раз, два, три. А по поводу пол-европы к вам бежит. Знаешь, не неси херни. Слушай, там ТЦК за тобой выехало, блядь, ты там подготовься, там... Давай, давай, Что еще? Ну, ты знаешь, э, уровень, да. уровень шуток Петросяна настолько слабенький. Если тебе сказали, как... что ты, пройдя курсы Петросяна, решил, что это шикарно, это юмор, тебя обманули. Слушай, блядь, ты чепуха, ты там фантазии, говорю, не придумывай. Блядь. Слышь, ты бык потерянный. Вот туда да, быстренько да. встойло... И мычать через трубочку. Ты, ты, б... Б... ты швинарник, беги по я, я не могу его сосать. Твой, он у твоего друга во рту. Я не могу его сосать. Он уже занят. У вас же, <пелektонный> <пелektонный> Может, у вас же тут сосисочная вечеринка. Сидите, э -э, сидите без баб в, в машине. <пел> клипа, ты, либо ты мой по польску курва, ебана передалена нахуй, либо, блядь, разговариваю на русском, нахуй. Ты чмошник потерян, я с тобой на твои языки разговариваю. А нахуй ты а с... на своем языке вообще разговариваешь? На своем потому, языке, что не... потому, что вы дебил, потому что вы дебилы другого не понимаете. Да, Ой, ты на мой не да. на своей говори, блядь. Сейчас его ты... разъебашит, блядь, эта шульнина ебала, нахуй, блядь, потечет, нахуй у него там, блядь, это сало ебаное. Как мне нравится <с>... вот это <с>... чмошники. Си сидит в сидит а каком-то каком-то старом тазике и рассказывает, что он такой сука великий. Бахнет, блядь нас Я ж тебе говорю, не могу. Вам уже в по полной программе. Оно все занято. У вас у вас пердаки горят вот от человека, который 70 лет назад умер от Бандеры. У вас до сих пор пердаки болят. Да и ну, они до сих похоже. пор пывают. Так что не рассказывай сказку г... дедушку Римуса. Это да Что ты, ты, ты придумал а ты, блядь, а? Ой! Так, почконочники, подчконочники, быстренько, очень быстренько. Подшконочку и... Скавчать оттуда. Пошли <свист> нахер. Скучно.